Симба, что ты трогаешь? Что ты трогаешь хвост Дейзи? Вон, разбудил ты ее. Какой ты хулиган, Симба. Можно же не трогать, Что ты разбудил? Теперь до тебя докопается. Все. И Жанна, красавица моя, красотулечка. Лапочка. Спи, спи. Дальше спи. Еще. Красавица. Красотулечка. Симба не дает всем спать. И до меня докопался сперва. Потом до Дейзи. О, Гаспар там спит.